Так, мама, я пішов. Віталік. Шо? Де помідори? О, які помідори? Тока не ділай від, що не знаєш. Де помідори в трьохлітрових банках, які стояли в шкафу? А, так ми ж їх з'їли. Дев'ять банок за два дня? Віталік. А ну, признавайся, ти ж знову кидав банки з балкона? Ну, мама, ну це ж так прикольно, вони летять, розбиваються, розлітаються в різні сторони, це ж весело. Віталік, у тебе є свій огород? От, коли у тебе буде своя ферма, я разрешу тобі кидати все, що хочеш. О, і кресло тоже? Кресло – ні. Жаль. Привет. А можно с тобой не только познакомиться? Меня зовут Виталика, тебе я. Виктория. Может, Люда там, Мила. Ты что, вообще не да? да? Нет, так нам надо с тобой поближе познакомиться. Меня зовут Света. Знакомиться с тобой я не буду. Капец. Если в тебе утром был секс, то что ты пришла в парк? <laughs> При чем тут секс? Я была в центре занятости. Живу себе работника в свой бизнес. Вышла села отдохнуть, и тут ты. <laughs> я бы с тобой бы поработал бы. <laughs> а чем ты занимаешься? Клубничкой. -ко Клубничкой? Да. Это очень прибыльно и интересно. Ты при чем тут прибыльно? Ну, это же дуже, дуже, дуже сильно интересно. Хочешь? Мы можем поехать прямо сейчас. Я покажу тебе, как это делается. Да. Давай завтра. Нет, не, сегодня. Не, не, давай прямо сейчас. Поехали быстрее. вот здесь мы все и делаем. Ну, а где кровать, где свет, где тюлочки? Виталий, какая кровать? А, я понял. Это будет типа реалити-шоу, да? Мы будем заниматься этим прямо тут. Класс, давай. Виталик, ты с ума сошел? Шу, Ты сама сказала, что занимаешься клубничкой? Ну да, у нас ферма. Мы выращиваем клубнику. У нас еще теплица с овощами. М да. Якусь я, я по-другому представляю себе эту работу. Так все, я хочу додумать. Здрасте, приехали. Я тебя сюда везла. Так что так... Деньги тратила. Сейчас будешь отрабатывать. Вот так, э, -э, -э. Яка розсада я знайшла? Голландська? Ой, завтра покажу тобі, як вона у мене привилась, а? а? Ти не боїться, що участковий побачить твою красоту? Я тебе умоляю, Єніна, і за зарослі моїх цвітов ніхто нічого не увидів. Я тебе умоляю, і за-за-за зарослі твої канаплі ніхто твоїх цвітов не увидів. о Вот. Будешь носить ящики с помидорами. Класс. Буду директор помидоров. Виталик, я не поняла, где все помидоры? Тут стояло несколько ящиков на отправку. Я учился целоваться. И как? Научился. Ну, не знаю, как тюлечки, но помидоры от меня безумно. Все, Виталик, бросай помидоры, пойдем собирать огурцы. Боже, Виталик, Виталик! ты делаешь? Что? Тебе сказали собрать огурцы, а не нарезать. Я просто учитаю, что запах свеженарезанных огурцов возбуждает женщину. Что ты за чушь несешь? Чушь не чушь, а. я уже бачу, что ты внутри уже все горишь. Ну, вот держишь себя в руках. Виталик, если я не буду держать себя в руках, тебе будет плохо. А, ты любишь делать жестку, да? Давай, накажи меня. <существует> О, все, Виталик, поверь, выращивание овощей – это не твое. <существует> ты сам подумай, чем бы ты хотел заниматься. Я хотел бы заниматься тем, где люди целыми днями имеют дело с капустой. Привет, Богдан. О, <существует> здорово. Вот <существует> это О, на В інтернеті написано, що от капусти груди розростаються. розростають. Тоді це це тобі. Дякую що? Ну кажуть, що баклажани допомагають. От маразма. Не смішно. Я по-другому представляю себе эту работу. Привет. А можно же дать мне одну пирогу? Ну, или ты. Маме на Спасибо. А можно еще на одну шляпу? Спасибо. у мамы 48 шляп. И у Наташи 23. У Наташи 23. А страус голый. ты только, если он у вас наголо побритый, то может, давайте его в армию отдадим? Оставьте свои глупые шутки. Ну ладно, повыдергивали перья. Зачем вы потом на страусе написали на Я решил организовать страусиные маршрутки. А зачем тогда на втором страусе написали нафиг? Ну, а потом я якось ухладел к этой идее. Виталик, не страдайте ерундой. Хватит валять дурака. Займитесь делом. Нужно написать на черкасы там наперед. Виталик, что ты творишь? Что? Зато у меня на Пасху теперь будет самое крепкое яйцо. Вы знаете, вы первый человек, который затеял драку со страусом. Я просто хотел взять у него яйцо, а он ни в какую. Я ему кажу, ты кто такой? А он а ты кто такой? Я ему, не понял, а ты кто такой? Он ему не понял, а ты кто такой? Ну, и слово за слово завязалась драка. Ну, вы понимаете, если бы мы вовремя не подоспели, этот страус так отдубасил бы вас, Ми, якщо чесно, самі його боїмося. Вот поэтому він і думає, що він тут главний. Віталік! Віталік, все в порядку? Я ладно, испугався. А зачем голову все на засунули? Ну, просто я в последнее время дуже тесно общаюсь з страусами. Поэтому, в общем, если я буду стоять на асфальте, то пугать меня не надо. А зачем сели на яйцо? Я всегда хоть и в братика. Решил высидеть. Назову Виталик. Буду Виталик Виталикович. Виталик, страусиные яйца высиживают только страусы. Виталик, я понял, что страусиная ферма не для вас. Подумайте, что вам больше нравится. А, больше всего мне нравится чудовищ. Ну так в чем же дело? Ты же сам сказал, что любишь телочь. Поэтому, как говорится, тебе и карты в руки. М да. Я это себе по-другому, представляю эту рубу. Привет. А можно с ней познакомиться? Вот тут у меня и желтенькие цветочки. Тут у меня картопля. Опля, опля. Колорадо скотина. А я тебе так... Евгеньевна, <как> знаешь что, ты, ты взрослая женщина. Mm. Веселый огородник – это игра для малолеток. А у что мне играть? В интеллектуальные игры играй. Ну, например, давай. О, о, Angry Запускай птиц из рогатки, в конце концов. Это я, вот то Ну, да. Ой, что <laughs> в там интеллектуально, скажи мне. Ну, она же на английском. А я по-английски не понимаю. Давай мне про хвірмера. О, о, мои огурочки, желтенькие цветочки. Я вообще ничего не понимаю. Как у тебя получилось, что надо увеличились в три раза? Ну, просто телочки любят красивые слова и внимание. Милка, ты сегодня дуже красиво. Значит, а некоторые телочки больше всего любят цветы. Вот Зорька, например, любит полевые. А Буренка любит тюльпаны. А это Ромашка. Она очень любит слушать романтическую музыку. Только не вздумайте ставить и Леонтьева. Ну, Виталик, сколько я работаю на ферме, ни разу такого не видел. Как тебе это удалось? Чем твой секрет? Просто я очень, очень сильно люблю тюлечек. <говорит> thank <coughs> Я так і знала, що у тебе вже совершенно снесло кришу від тілочок. Давай собирайся. Даю тобі п'ять минут для того, щоб попрощався. Дорогі мої тьолочки мені з вами було дуже добре Ну ви розумієте, що мама важні. Да я вас тоже дуже сильно люблю. Но вы знаете, все хорошее когда-нибудь заканчивается. Я буду писать вам письма. Все, я больше не могу. <рекунут> Виталик! Просыпайся! <рекунут> Пора на роботу на роботу, так я ж ніде не роботу. Вот іменно. Скільки можна бока прольожувати? Я тобі скільки раз сказала не спать животом на диване. Як тепер дирку заділувати? Давай, собирайся. Я знайшла тобі роботу. В супермаркеті. Я не дії з директором. Охранником, но обіщали кар'єрний рос. Мама, якщо б всі э, виповнили ту, що обіцяє, то у мене б кожен день були б любовні романи з туличками. <реку> ну, ладно, ладно. піду. Охранником. Хоча робота, звісно, як мої носки. Цілий день на ногах. <реку> Приєм! А можно с тобой? Ну, меня зовут Виталик, а Марина? Тамара? А соль? Виталик, ну ты же же подсаживался ко мне знакомиться. Вот так, Ты что, получается, что я уже всех тюлочек обошел и пошел на второй круг? Ну как ты, Виталик, все так же, целыми днями в парке. Ну, что ты сразу в парке? Я сейчас э, уже работаю, да. Зарабатываю кучу денег. Э, нема времени тратить, да. Сейчас шукаю себе какую-то чтобы не было проблем с налоговой. Хочу переписать на ней все имущество. У тебя много имущества? Ну, понятное дело. Набор солдатиков, пенал и моток изоленты есть не у каждого. Да. Понятно. Ну, ладно, Виталик, мне пора на работу. Ты подопеки. Зря уходишь. Ты знаешь, какая у меня зарплата. Тебе вообще не придется работать. Я тебя буду обеспечивать. А ты будешь ублажать меня в постели. О -о -о. На работу приходить в форме. С бейджем. В нетрезвом виде не приходить. Так, э -э, я вообще не Если... Мне лучше скажите, у вас тюлочки тут работают? Работают. Но заглядываться на кассирш во время работы нельзя. Так, все, я увольняюсь. Да шутка, шутка. Я в обеденный перерыв Покорю сердца всех кассирш. Не, ну, а вы собираетесь мне выдавать какое-то оружие, там бах-бах, чтобы я вору. Так, смотри, вот кнопка. Так. В случае опасности нажимаешь. Ага. Приезжает ГСО. ГСО, СО, за ГСО? Государственная служба охраны. А, это ты страшные чуваки в масках, якими любят, когда их называют страшные чуваки в масках. Ну, вроде все. Пойду проверю посты. <laughs> так, ГСО. А, кто, кто? Что случилось? Все нормально, все нормально. Я просто значит только ушел, чтобы проверить, как вы быстро реагируете. Нажимать кнопку только в экстренной ситуации, ясно? Да, да, ясно. Да. Что опять случилось? Зачем нажали? Я просто хотел проверить, как вы во второй раз быстро среагирует. Я жду, все не с кем я работаю. Последний раз предупреждаю. Нажимать кнопку только в экстренной ситуации. Ясно? Все, все, все ясно. Молодцы. Твою... Опять! Я, я, я просто забыл сказать. Он спасибо. Все так быстро, Рим. Итак, столица Индонезии. Не знаю. Хорошо. Черно-белое животное, полосатое, занесенное в Красную кругу. Не знаю. Хорошо. Римские император. Не знаю. Евгеньевна, не, ну конечно с такими знаниями это независимое оценивание сдашь. Но в охраннике тебя не возьмут. Вот, вот ты ж нету, сканворда решить не можешь. Почему она пищит? Я же ничего не брала. Так, девушка, просто так оно не пищит. Ясно? Надо пробить. Стой ты. так. Вышел, вы, вы, вышел, вышел, сюда две дынечки засунули. Я извиняюсь. Все чисто. Приходите к нам еще. Боже, ну чего ж я раньше не тут работать? Привет. А с тобой. Меня зовут Виталий Котебейк. Оля. Марина. Лариса там. Ира, а ты здесь работаешь? Да, да, да. А скажи, огурцы свежие? Свежие, <свежие> да. А майонез? Нормальный? Сейчас Нормальный. <свес> а пельмени? Так я шо сейчас тут замороженные пельмени буду грести и шо? Капец, ух и тюлочки пошли. <свес> Юинюна, <да? свес> <свес> поздно кому-то недавно З одним охранником із супермаркета так він так удобно. Він так, як надресірований, ніколи не потіряється. В смислі? Ну як, коли я кричу охрана отміна!» Він зразу до мене і біжить по привичці. <риклад> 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 Всем всем пустом заметил подозрительного типа. Что ты там копаешься на полках? Начинаю обезвреживание. <с país> <музык> ты что делаешь? Я, я вообще работаю здесь. Тут, куда я знаю, тебе что? На лбу написано ⁇ Сишу ⁇ О, теперь я знаю, что ты свой. Так, ладно, идем дальше. Виталик, ты зачем съел столько конфет? Я не ем. А там в кондитерском отделе целая куча фантиков, а у тебя... все лицо в шоколаде. Ну і що? Може, це у мене ще з дня рождення моєго залишилося? Тому що там конфет було багато. Що ти придумуєш? Це ти з'їв конфети? Я? Добре. Я так розумію, що у вас там якась недостача, да? і ви хочете на мене повісити? Так не на то, а на палець. Якби мене на зубах був обувний крем, то що, ви сказали б, що я їв обувний крем? Тим більше, що я другий раз цю гадость жрати не збирав. Короче, Віталік, Сегодня остаешься на ночное дежурство. класс. О, кто у нас в детство упадает? Что ты в висок залезла, как мала бейба? Успокойся, Евгения. У меня просто денег нет на маршрутку, а мне нужно до, до, внука под Киев. Добро, что Михалычу по дороге. Михалыч, давай, заводь, могу. Ты хоть на надень, камикадзе. Виталик, ты будешь охранять супермаркет до утра. Вот мониторы. Тут видно все, что происходит в зале. А есть что-то поинтереснее? Ну, там, а, мультики. Или тюлочки. Или мультики с тюлочками. Никаких мультиков. Ты должен бдить. Я лучше тогда съем пять Тогда точно не усну. И буду бдить. В общем, не волнуйтесь, я вам тут набью.

<смех> <Ой>. <смех> Не понял. Привет, Охранник. Может, его убрать? Подожди, не спеши. Так, что а, вы тут делаете? За продуктами пришли. Ну, а ночью? Ну, ну, так нет никого. А, ну, правильно, ну, же ночью спокойнее. Днем же очереди. Да и у нас 10 касса работает только одна. А ночью нормально. Подожди, а, а что вы в маске? А чтоб не узнал никто. Папа, подожди, так вы шо, звезды? А, что вы сразу не сказали? Ну, понятное дело, днем же да, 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 вечером авторами, когда ходить за продуктами, только ночью. Все ясно. Ну, так, хочу, а давайте я вам помогу, что вы будете мучиться сами, я ж тут все знаю. Так, цена, надо, вот это возьмите, уже помогает для этого, ну, понятно, да? Це. Слухайте, ты, так а давай ты сфоткаемся, вы шо? Так. Ну, подождите, вы шо? Кто же мне потом поверит, что я со звездами фотографировался? Давайте снимайте маски. Да снимайте, тут никого не мог. Давайте. Сосиски. Семен, опять разгружать будешь один. На переезде панду снова поездом сбила. Каждый раз одно и то же. Поменяйте мне напарника, надоело. Ну слушай, Семен, ну давай я тебе денег добавлю. Ну ты же не зря будешь работать, ну честно. Это Вакулинка и из самореза, известные магазинные воры. Мы уже три года за ними охотимся. Молодец, Виталик. На <звук> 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 Скажите, Виталик, а как вам удалось в одиночку задержать двух грабителей? А, ну, а, Дим просто дал просроченные селедки, а она тут такая, что... Она еще долго будет сидеть. <звук> Виталик, ну что ты такое говоришь? У нас в магазине вся, продукция свежая. Я как директор заявляю, так, ну, все конечно. у нас хорошо. Да, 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 да. У нас и дороги нормальные, и пенсии высокие, вообще. В стране у нас все защитно. Да вбери ты мухнатку. Ну що за. Віталій, а чого це ти не на роботі? Мама, потому что я решил, что я не буду работать охранником в супермаркете. Охранять помидоры, это не мои. Если охранять, мама, то президента. Или, как минимум, помидоры президента. <реш> ну, воровать, это, конечно, плохо. Хотя, если бы я был Охранником в супермаркете тюлочек, то я б собі одну по-любому за пазуху засунув.